дорогие друзья, с вами я, Никс, и это у нас игра Метель. Кстати, на эту игру я оставлю ссылочку в описании. Сегодня мы с вами пройдем первую главу, первую главу про маньяка. Давайте выберем Дед Мороза и начнем играть. Выбираем Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на Ладно, улице. давайте пропустим это. Подождите, мне нужно отойти. И вдруг мне показалось, что в суд тут... Сейчас. Вот мы, как сказал наш герой, мы появились в клетке. Тут какая-то непонятная штука. Отмычка лежит вот тут вот возле ящика. Вы открываете. Нужно выбираться отсюда. Да, нужно выбирать. Сегодня я вам покажу, как пройти ее с помощью лифта и спасти девушку, которая там сидит. Смотрите, вам нужно никогда не умирать от маньяка, то есть не дергать вот эту вот веревку вообще. И не оставлять ничего незакрытым или не выключенным на панели управления. Так, тут у нас ничего. Сейчас мы ищем с вами молоток. Вот он. Нам еще понадобится. Нам нужно сейчас... Я закрыл ее. Закрыл, хорошо. Забиваем. Черт! Какого черта? Бежим скорее домой. Скорее. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все, сидим и ждем. Этот дурак нам придет. Смотрите, какая клетка маленькая. Здравствуйте. А? Погоди. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Да все нормально. Видимо, показалось. Да тебе всегда все будет казаться. Это спойлер. Как видите, вот так он всегда должен говорить. Если он по-другому скажет, то тогда он хана. Он пойдет и вас ударит током, а потом вы опять будете открывать отмычкой, а она сломается. Ну и вы потом, конечно, сможете выбраться. Так. Заматываем. Не знаю, правда, зачем. Напомню. Так, давайте быренько. Оп. Войти. И еще раз. Оп. Войти. Пропускаем вводение пароля за рекламу. Давайте я поставлю на паузу. Вот, все. Так, теперь открываем дверь. Открыть. Выходим. Идем сюда. Так, дальше смотрим, нет ли тут ничего. Потом. Так, вот тут может лежать палка, поэтому она нам еще понадобится, чтобы закрыть дверь. Так, ну давайте открываем все эти штуки. Так, тут пусто. Тут тоже. И тут. Так. Мы пока сейчас ничего сделать не можем. Есть только одна идейка. Черт! Что это за шум? Вот, что за шум у тебя. Так, надо срочно все позакрывать, если мы не закроем все. Так, я все вроде выключил. Все закрыл, да? Закрыл. Веревку не дергал. Да, все нормально. А? Так, погоди-ка. Стоп, а где он? Что-то Где здесь он, не как так. палка? Ну, вроде все так. Видимо, показалось.
нужно включать эту панель управления и открывать эту дверь. Так, зажимка нам нужна возле вот этого вот стола. Вот так вот крутите. Обязательно проверяйте под столом вот тут вот. И вот здесь, когда начнете только игру, и вон в том вот этом ящичке, и вот здесь вот под этой вот штукой, и вот тут. Тут всегда может лежать спаун молотка. Это спаун молотка. Так, сейчас нам нужно идти к ванне. К ванне. Так, мы тут к ванне подошли, отодвинули. Отвертку нашли. Отвертка нам нужна, чтобы открутить вот эти вот винты. Отодвигаем, видим, кусачки. Так, снимаем, берем лом. Сливаем воду. Забираем одну часть кирки. Я вот как профессионал, вы видите. Все делаю так. Идем к календарю. Отваливаем тут доски, ставим календарь. Сходим к этому чертежу. Делаем кирку. Дальше. Проламываем тут штукой. Так, подождите. Не все тут? Ничего больше не будет. Давайте проверим. Да, ничего. Так. Эти все вы можете оставлять закрытой, кроме двери там. Давайте проламываем. Нет. Это там шумит! Так, теперь опять закрываем дверь. Надо обязательно все закрывать и включать. Потому что если вы это не сделаете, он заметит и ударит вас током и закроет клетку. А когда вы откроете, я вам уже говорил, опять он закроет ее, вы опять откроете с помощью отмычки, но она сломается, и так вы не спасете девушку. Мы ее сегодня спасать будем. Поэтому нам обязательно нельзя. О, он мне подарочек несет. Это вам подарочек тоже понадобится, поэтому все. Он сейчас не уйдет, если что. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я думала, что-то не задавили там. Я прям испугался. Так, тут у нас лежит рычаг. Так, ворота открыты, рычаг есть. Я, кстати, сейчас сразу все приготовлю. Смотрите, мы запираем дверь, включаем. И вот дверь. Открываем эту дверь. Заходим. Видим этого. Подходим. Ну ладно, до рычага не получится достать. Ну ладно. Заходим мы сюда. Так, дальше. Нажимаем быстро. Так, включаем вот это вот питание. И... Нет. Нет. Здрасте, я тут снимаем. Поздоровайся, тут пришел Пикс, так сказать. Я тут прохожу. Так, короче, сейчас быстрее лифт поднимайся. Сейчас маньяк может открыть. Не открою! Ой, ты уже побежал. Да, я тут уже прохожу. Так, все. Если вы все правильно сделали, как и я, все, быстро. Заходите, ставите рычаг. Ну вот он. И вниз. И все, ну уже вас никак рукой не достать, никак. Вот А сейчас. он не может там лифт отключить? Нет. Он просто не дотянется. Если он дотянется, он просто упадет. И сломает себе что-нибудь. Все, пока. Будь ты проклят! Да я сейчас в полицию. Ты сбегаешь или от кого? Да, от Дед Мороза опять. А? Нет. Нет. Это кто? Все,
Все, мы спасли девушку. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Все. Оставить отзыв. Давайте я быстренько оставлю отзыв и все. Ну что ж, надеюсь, вам понравилось это видео. Если так, то поставьте мне палец вверх, подпишитесь на мой канал. Также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Ну а теперь всем пока-пока. И увидимся в следующих видео.